Плести венки любят все дети, а многообразие цветов делает это занятие вдвойне интересней. Но самыми удивительными цветами являются кувшинки. До них не так просто добраться, ведь они водяные жители. Гуляя с ребенком, обратите внимание на эти удивительные желтые цветы. Это желтая кувшинка. Она растет на спокойной глади рек и озер. А еще ее называют кубышка, потому что плоды ее пузатые сосуды, плавающие в воде, похожие на глиняный кувшинчик. У кувшинки длинный стебелек, красивый желтый цветок и широкий овальный листочек. Рвать эти цветы не стоит, цветок быстро завянет. Зато сколько радости он дарит каждому, напоминая маленькое солнышко на глади воды.